В этом видео я хочу рассказать вам об основных принципах, на которых основана наша реальность. Я буду объяснять, опираясь на книгу Кибалион, эзотерический трактат, впервые опубликованный под авторством 3 посвященных. Но сегодня исследователи считают, что ее автором был Уильям Уокер Аткинсон, эзотерик, писатель и издатель, изучавший герметизм и философию нового мышления. Сегодня мы разберем основные принципы этой книги и посмотрим, как они помогают взломать реальность и взять управление в свои руки. Эти принципы существуют вне времени и культуры, и понимание их позволяет осознанно управлять своей жизнью. Принцип ментализма. Ты должен понять, что все есть разум. Твоя реальность – это проявление твоего мышления. Все, что ты считаешь реальностью, на самом деле это образ, который создается в твоем разуме. Ты живешь в мире, который существует внутри твоего сознания. Подумай об этом. Когда ты смотришь на что-то, ты видишь не сам объект, а его отражение в твоем разуме. Так, например, одно и то же явление может быть воспринято как счастье одним человеком и как страдание другим. Это не означает, что мир не существует вне твоего восприятия, но мир, который ты воспринимаешь, это всегда интерпретация именно твоего разума. И если ты меняешь свои мысли, то ты начинаешь изменять свой мир. Если ты поймешь, что вся Вселенная – это отражение твоего разума, ты начнешь осознавать, что можешь влиять на нее так же, как и на свои мысли. Это ключ к тому, чтобы изменить свою жизнь, свое будущее, свою реальность. Твое сознание – это инструмент, с помощью которого ты формируешь мир вокруг себя. Принцип соответствия. Что вверху, то и внизу, что внутри, то и снаружи. Это древняя истина, которая означает, что все в этом мире связано и отражает друг друга. То, что происходит внутри тебя, в твоем разуме, в твоем сердце, находит свое отражение в том, что ты видишь вокруг себя, в том, как складывается твоя жизнь и какие события происходят. Твой внутренний мир и твоя внешняя реальность – это две стороны одной медали, и они неразрывно связаны. Внутреннее создает внешнее, и в свою очередь внешнее создает внутреннее. Если ты хочешь изменить что-то в своей жизни, начни с того, чтобы понять, что происходит внутри тебя. Твои мысли, эмоции, убеждения – они создают твою реальность. Если ты хочешь изменений в мире вокруг, изменяй сначала свой внутренний мир. Например, если ты хочешь привлекать успех и гармонию в свою жизнь, тебе нужно создать в своем разуме образ успеха и гармонии. Когда ты изменишь свое внутреннее восприятие, изменения начнут происходить и в твоей внешней жизни. И наоборот, внешние изменения способны улучшить внутреннее состояние. Все, что происходит в тебе, обязательно отразится на том, что происходит вокруг. Важно осознавать это и помнить. Меняя свое внутреннее состояние, ты изменяешь все, что происходит в твоей реальности. Принцип вибрации. Все в этом мире, абсолютно все, вибрирует. Каждое явление, каждый объект, каждый мыслеобраз и чувство. Подумай, как выглядит мир на самом деле, если ты понимаешь, что все находится в движении. Вибрации – это основа всего существующего. Мы тоже не просто физические тела, мы тоже вибрации, и это не менее реальная часть нас, чем наши мысли или эмоции. Принцип вибрации говорит, что даже если тебе кажется, что что-то неподвижно, это лишь иллюзия. Все вещи, все события – это просто формы энергии, которые вибрируют с разной частотой. Эти вибрации могут быть быстрыми, как свет, или медленными, как камень, но суть остается той же – все движется, все вибрирует. Если изменить частоту вибрации, можно изменить форму, суть и проявление того, что нас окружает. Наши мысли, эмоции и даже наши души – это определенные вибрации, которые мы излучаем в мир. Если поднять вибрацию своего сознания, то мир начнет восприниматься по-другому, начнет меняться и происходящее вокруг. Мы можем управлять этими вибрациями, изменяя свои мысли и чувства. Мы становимся тем, что вибрирует внутри нас. Все окружающее нас – это отклик на наши внутренние вибрации. Если мы хотим подняться на новый уровень понимания, изменить свою жизнь, сначала нужно изменить свои вибрации, свои мысли и восприятие. Принцип полярности. Принцип полярности учит, что все в этом мире имеет свои противоположности. Но важно понимать, что противоположности – это не два отдельных и независимых элемента, а две стороны одной медали. Все, что мы видим, имеет полярности. Например, свет и тьма, горячее и холодное, добро и зло.
Это два аспекта одного и того же, и между ними существует плавный переход. Если задуматься, что такое, например, горячее или холодное, мы поймем, что это не абсолютно разные вещи, а просто разные степени одного и того же – температуры. Полярности существуют на шкале, и мы можем смещать их по мере того, как меняем свое восприятие. Они будут смещены у всех по-своему, согласно их внутреннему барометру и степени восприятия, порога чувствительности. Если понять, что плохо и хорошо – это два конца одной шкалы, можно легче изменять свое восприятие и найти баланс. По сути, полярность дает ключ к тому, чтобы не застревать в крайностях и понимать, что можно сдвигать свое восприятие и состояние. Принцип ритма. Принцип ритма говорит о том, что все в жизни подчиняется определенным циклам и ритмам. Как день сменяет ночь, как времена года чередуются, так и в нашей жизни происходят циклические изменения. Все, что ты видишь, испытываешь и переживаешь, происходит по своему внутреннему ритму. Ты часто сталкиваешься с трудными периодами, и кажется, что они никогда не закончатся. Но как зима сменяется весной, так и этот период в твоей жизни рано или поздно закончится. Принцип ритма учит нас тому, что периоды успеха сменяются периодами испытаний. И наоборот, когда мы переживаем трудности, нужно помнить, что вскоре наступит время успеха. Таков закон природы. Важно понимать, что мы не в состоянии остановить ритм, поэтому при ощущении, что жизнь замедляется или стагнирует, не нужно сопротивляться. Это не конец, это просто часть ритма, момент для размышления и восстановления. Используй это время, чтобы набраться сил и подготовиться к следующему подъему. Он обязательно придет. Когда ты осознаешь, что ритм жизни – это естественная часть Вселенной, тебе не нужно бояться перемен. Ты начнешь воспринимать их как цикличность, как часть единой картины. Ты научишься плыть по этому потоку, а не бороться с ним. Принцип причины и следствия. Ничто в этом мире не происходит случайно, все результат. А каждое действие, каждое слово, каждая мысль – это причина, которая неизбежно приводит к своему следствию. Каждое событие в нашей жизни, каждое переживание, каждый успех и неудача – все это результат действия какой-то причины. Нет случайностей. Ты сам являешься причиной того, что происходит вокруг тебя. Принцип этого закона прост. Для каждого действия есть свой результат. Тебе стоит понять, что ты всегда ответственен за то, что происходит с тобой. Зачем ты выбрал именно это? Даже если тебе кажется, что внешние обстоятельства тебя обрушили, важно осознать, что ты сам являешься причиной этой ситуации. Не прямо, а косвенно. Именно ты создал эти условия своим образом мысли, словами и поступками. Все начинается с мыслей. Мысли – это первая причина. Если ты постоянно думаешь о проблемах или неудачах, ты создаешь причину для их возникновения. Начни думать о возможностях, успехах и хороших событиях, чтобы изменить свое будущее. Прими ответственность за свою жизнь. Ты сам творишь свою реальность. Ты не жертва обстоятельств. Ты творец своей судьбы. Измени свои действия, чтобы изменить результаты. Принцип гендерности. Вся жизнь – это сочетание мужского и женского начала, а ты сам, как часть этой вселенной, обладаешь обеими энергиями. Этот принцип учит нас, что в каждом явлении, в каждом человеке, в каждой энергии присутствуют две основные силы – мужское и женское начало. Это касается не пола, а скорее энергетических аспектов, которые присутствуют везде. Когда ты осознаешь и научишься балансировать эти энергии внутри себя, ты сможешь управлять своей реальностью и достигать большего. Твое мужское начало – это активная энергия, энергия мысли, действия, намерения, умение направлять и фокусироваться. Это то, что приводит к результату. Это, можно сказать, сильная рука, которая строит, создает, формирует. Твое женское начало – это пассивная энергия, принимающая и воспринимающая сила. Это твоя интуиция, восприятие, способность чувствовать и адаптироваться. Женская энергия – это энергия быть, а не делать. Принцип гендерности учит нас важности баланса. Проблема большинства людей заключается в том, что они часто сильно полагаются на одну из энергий, игнорируя другую. Например, если ты постоянно действуешь, но не даешь себе времени на отдых или на восприятие, то твоя энергия истощается. С другой стороны, если ты только принимаешь и ничего не создаешь,
твоя жизнь станет статичной и бездвижной. Баланс этих энергий – вот путь к гармонии и успешной жизни. Ты должен уметь проявлять как заботу и внимание, женская энергия, так и активность, решительность, мужская энергия. Тот, кто осознает силу этих принципов, может преобразить свою жизнь. Все, что тебе нужно, это знание и мастерство в применении этих принципов. Итак, реальность – это результат мышления твоего разума. Изменения, которые ты произведешь внутри себя, обязательно отразятся в окружающей тебя реальности. Твои мысли и чувства создают вибрации, которые распространяются и привлекают в твою жизнь соответствующие обстоятельства. Ты магнит для того, что вибрирует на той же частоте. Ты можешь смещать полярности своего восприятия с плохого на хорошее, с низкой вибрации на высокую, с сомнений на уверенность. В жизни все движется в циклах и ритмах. Если ты принимаешь, что в жизни бывают взлеты и падения, ты не будешь расстраиваться, когда столкнешься с трудностями. Каждое твое действие – это причина, которая повлечет за собой следствие. Именно твои действия меняют ход событий. В жизни важно уметь балансировать на своем мужском и женском началах, активной и пассивной энергиях. Помни, что ты мастер своего разума, и управляя им, ты управляешь своей реальностью. И реальность начнет плавно подстраиваться под твои намерения.